Шампанское. Конечно, давно не пила шампанское. Дон Периньон. 1789. Перед глазками маленькие. Немножко газы дают. Конечно. Крепко. Кусочек яблочка. Но приятно очень. Яблоко. Дон Периньон. Ребят, туалет рядом. Я точно же. Как у моего дедушки в саду. Сочное, спелое, медовое. Это большая редкость. Их можно съесть сколько угодно, несколько килограмм. Я думаю, за один килограмм два точно. Сладко ужасно. Медовая, течет сок по рукам. Шампанчик. Чесночок сюда. Но иногда можно с шампанским. Да, это я не очень. С чесночком. Если бы хлеб черный еще был, я только прям... Ой. Ты что, по языку? Не могу больше. Гладить так. Так все нежно. Так все хорошо. Так. Пожалуйста. Огурцы соленые. Огурчики. Но они мало соленые. Свеженькие. Хотя я люблю, чтобы более такие солоноватые были, но хрустящие. И чтобы с картошечкой. Я теперь здесь не случилось. Все, хорошо? А прям игрушки есть, да? Да, ходишь. Но у меня бабушка, она совершенно по-другому делает. Она добавляет уже массу зелени. Они такие насыщенные становятся. И вкус... Не то, что солоноватые, солоноватые сладкие. Но эти такие слишком нежные. Морковка. Морковка. Много ее не лякая. Ну, не свежая, я сразу скажу. Морковка. Очень мягкая. Конечно, из уважения я попробую на то, что... Ну, так... Шампанское надо запить.